Ну вот такое сказочное 8 февраля. Ну такое вот. Мы были вот в этом магазине. Вот в этом. Нам же без разницы, куда ехать. Мы в магазин сегодня съездили. Сейчас Димка откроет машину. Чуть-чуть купили. Так, всего чуть-чуть. Лом, тазики, тряпочки. Чуть-чуть семян многолетников, которых у меня нет. Подушку мне купили. Ну вот. Чуточку потратились. Да? Я вот сама в шоке. Чуточку потратили. Сейчас Дима все это загрузит в нашу машину. Ну, погода, я вам скажу. Ой, ужас. Видите, что творится? Метель какая. Вот там вот прям вообще ничего не видно, видите? Там эти... Как их? Машина едет. Опоры под линией передач. Их не видно. Вот я их вижу, вы их через камеру даже только какие-то силуэты. Короче, 3 дня у нас будет такая фигня. Потом опять мороз до 40. Ну, там 33 в городе обещают. Но у нас точно будет до 40. Ну и вроде как пятница потепление. Вот. Краску купили. Губки, подушку. Ну и все, что купили. Все. Ты расстроен? Ведро поставь. Вот так, да, это сюда. Все. Сейчас воды наберем, да мы поедем. Таблетки мне купили, наконец-то, которые мне помогают. Везде упаковки по таблеткам. 50-100 штук. Ну нахрена мне столько? Мне надо-то там приступ снять. А стоимость 700 рублей, 1500 рублей за таблетки. Ну это же ужасно. А нам не пригодится раз, я не знаю, в неделю. Бежит, колобок бежит. И он, видите, ничего не видит. Вот такая у нас машинка. Сейчас сядем внутрь. Тут сугробик. Видите, сугробик. В магазине, кстати, народу человек 10 было. О, Михеев. Тут вещает Михеев. Как же мы без Михеева? Мы без Михеева никак. Политолог, если вы его слушаете, сейчас мы его выключим. И вместо Михеева буду вам вещать я. Что хотела сказать. В магазины завозят саженцы. Завозят саженцы плодово-ягодных. Завозят саженцы декоративки. Уважаемые люди, если вы живете в Сибири, не рискуйте покупать, если вы не знаете, что с этим делать. Потому что он у вас погибнет, на майской жаре сгорит. Не берите, покупайте растения не зимой, покупайте растения весной с хорошей корневой, с хорошей развитой листовой и ветвенной частью, верхней частью. Пусть это будет даже маленькое растение, но оно будет приземистое, оно будет сильное, оно будет с набухшими почками, с дико развитой корневой. То, что вы купите сейчас, вы положите в холодильник, и оно у вас там... Ну, есть гарантия того, что... Дверь проверила, чтобы не выпасть. Есть гарантия того, что оно не доживет у вас до момента посадки. Тем более растение будет ослабленное, потому что вот то, что продают в коробочках, корни, там в опиле. Никакого питательного там экстракта нет. Там просто мокрый опил и целлофан. Вот, поэтому, пока оно у вас доживет до мая, а не дай бог заморозок, а не дай бог жара, и вы приехали на дачу, воткнули, уехали, ну, выбросите деньги за борт. Вот, поэтому... Силы, нервы. Да, силы, нервы, пока принесете, пока будете над ним... Сухой паёк. Трястись в этом холодильнике. Даже я себе такого роскоши не позволяю, хотя я о растениях знаю больше и процесс реанимации, и в плане срезанных цветов, и в плане выращивания цветов. Все-таки немножко знаю больше рядового покупателя, поэтому я вас уведомила, не надо сейчас ничего покупать. Конечно, вы соскучились и очень красивые яркие коробочки, но купите себе лучше красивый календарик или красивую тарелочку. Хотя бы вам пользу принесет. А здесь, кроме растрепанных нервов, у вас не будет ничего. И еще, сегодня в магазине видела такую штуку. Пакетик есть, а семян в нем нет.
когда покупаете семена, обязательно трогайте, да, пульпируйте наличие семян в красивой упаковке, потому что некоторые производители либо, ну, автоматически же все, может быть, сбой на линии был, и некоторые покупатели, пользуясь булавочкой и лезвием, тырят внутренности и вешают обратно пустую упаковку. Вот, потому что семена дорогие. Вот, что я вам хотела сказать. Ну вот видите, да, что происходит? У нас только Аллы Пугачевой в машине не хватает, да, опять метель. И кружится былое в пустоте. Бедные люди. Они стоят на остановке, мокрые все. Ветер такой противный, снег мокрый. Все такое противное, как будто не зима, как будто, не знаю, поздняя осень какая-то. Очень сыро на улице, очень сыро, очень ветрено. Вот, что? Все. Да? Мы сейчас домой приедем, покажем семена, какие купили. Да, немножко прикупили. Дмитрий Сергеевич хотел еще что-то сказать. Я его... Наша основная задача Молодьба и хлебосдача. сейчас понять, какой сорт на рынке семян преобладает в качестве. Короче, мы немножко набрали цветов, немножко взяли капусты. Капусту я очень люблю, и соленую, и наши покупатели ее очень любят. Немножко взяли, появились новые марки, появились новые сорта. Чуть-чуть пошопились, чуть-чуть, 2 тазика, 2 тряпочки, лом, краску. Ну, вы видели, да, 3,5 тысячи улетело непонятно в 3 пакета. Конечно, цены, это жуть какая-то. Дима, у тебя так красиво профиль смотрится в камеру, ты знаешь, да? Ты такой красивый мальчик. Вот, стоим на светофоре, темень кругом. Сейчас поедем. Куда мы поедем? За хлебом поедем. В магазин. А зачем туда? В магазин, сказал. В магазин, говорит, сказал, поедем. Ну, поедем в магазин. А какой магазин? Да вот тут. А, я знаю, куда он. Мне шоколадку обещал, мы едем за шоколадкой. У нас же в деревне шоколад не продают. А далеко ехать. Правильно, далеко ехать. Нам еще пилить и пилить. Спасибо всем за советы. Роме Белкину отдельное спасибо за тыкву. Потому что, честно, вот про тыкву никогда не думала, что ее можно подвешивать. Мы капусту подвешивали, а тыкву никогда не подвешивали. Действительно, птицы и кролики, они ее затаптывают, загадивают, потом не едят. Спасибо огромное за совет. Вот, спасибо большое хейтеру Лене Черновой за то, что подняла такой пласт еще тем, чем, значит, наша продукция отличается от того, что у бабушек. Очень интересная тема, разговаривать можно часами, но не в такую погоду и не в этой ситуации. Вот, спасибо всем. Мы доехали до магазина Снегирек. Сейчас купим шоколадку и поедем до деревни. Ну, погода мерзкая, жуткая, ужасная. Но самое главное, что все живы и все здоровы. Вот. Всего хорошего. Потом у нас тут подъемы, буераки. Ой.